В народной медицине фиалку трехцветную применяют в качестве противокашлевого средства. При бронхите и кашле настой растения способствует разжижению мокроты. Также фиалка оказывает мочегонное и патагонное действие. Ее назначают при заболеваниях мочевого пузыря и мочекаменной болезни. Противокашлевый эффект фиалки трехцветной обусловлен содержанием в траве сапонинов. Настой травы фиалки применяют при ревматизме, подагре, неврозах, учащенном сердцебиении, бессоннице, как противоаллергическое и кровоочистительное средство. Рекомендую делать примочки, компрессы, обмывания при различных кожных заболеваниях, экземе, угрях, фурункулезе. Для лечения кашля вы можете приготовить фиалковый сироп. Возьмите горсть цветков фиалки, 1 литр воды, 1 кг 250 грамм сахара, сок 1-2 лимонов. Свежие промытые цветки залейте кипятком, настаивайте 12 часов. Процедите настой и кипятите с сахаром до густоты сиропа. За 3-5 минут до снятия с огня добавьте лимонный сок. Фиалковый сироп полезен при кашле, бронхите и воспалении легких, а также при воспалении желудка. Фиалковый сироп помогает от болей в почках и гонит мочу, а сухая фиалка гонит желчь. Настой фиалки применяют при воспалительных процессах в почках и мочевом пузыре, при заболеваниях органов дыхания и для промывания труднозаживающих ран, гнойников на коже и кожных сыпей в виде примочек. Приготовьте настой. 2 чайные ложки корней фиалки залейте 1 стаканом кипятка. Принимайте каждые 2-3 часа по 3-5 столовых ложек. Если у вас кашель, непременно приготовьте фиалковый сироп или пейте настой фиалки. Напишите о своем опыте применения фиалки трехцветной для лечения кашля ниже в комментариях. Если видео было для вас полезным, поставьте лайк, подпишитесь на канал Домашний лекарь и не забудьте нажать на колокольчик, чтобы получить сообщения о выходе новых видео.